Ну, в первую очередь мы хотим поблагодарить всех, кто откликнулся на горы Донбасса, кто переживает за людей, которые сегодня остались без крова. Многие люди остались сегодня без домов и средств к существованию, у пищи. Мы, как церковь, мы не можем сегодня оставаться равнодушными. Мы должны сегодня реагировать на, на выклыки, которые нам сегодня как бы, навязывает время. И мы очень сильно благодарим тех людей, которые жертвуют, которые переживают за это служение. Мы здесь также тоже развозим помощь людям, оказываем, кто нуждается. Многие приходят сегодня к нам в дом молитвы. Мы у нас утренняя молитва с 8 до 9. И после 9 утра к нам приходят люди, которым мы можем давать сухпайки, кто остался без какого-то средства существования или переехали из другого города где сегодня происходит вооруженное действие Что ну, бы... еще передать? Передать в первую очередь привет большой христианский вот ну, так Что еще сказать? Это... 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 И еще мы очень сильно Передаем большой христианский привет, большую благодарность церквям непосредственно церкви Скиния, церкви Новое, новое Поколение, Также всем пастырям, кто переживает за эти слушения. Медаавтомайдан, где подсказывает, то трохи Я хочу поприветствовать всех, кто участвует в этом добром таком деле, помогают людям которые в это тяжелое время страдают, остаются без крова, без еды, без пищи. И я очень благодарен, что Бог влаживает в сердца других людей, которые сегодня могут чем-то помочь, такое желание помогать. Я хочу передать огромную благодарность и пожелать Божьего благословения, и чтобы еще больше усиливали, знаете, ну, чтобы это желание в сердце оно не прекращалось. Церквям, чтобы еще больше молились, чтобы был мир на Украине, не было военных действий. Батальону війсковых капелланеров хочу сказать а. спасибо что вы есть, что вы приехали в эту область, в Луганскую, в наш город Северодонецк, для того, чтобы передать эту помощь. И я хочу вас уверить, что эта помощь она попадет в руки, которые нуждаются действительно. И взрослые, и дети, которые сегодня и в нашем городе, которых много, и приходят, и за этой, за этой помощью это огромный будет вклад в жизнь тех людей, и вам спасибо, что вы есть, вы трудитесь в этом, что вы так вот самоотверженно едете в горячую точку, чтобы помогать другим людям. За вас, вас за это Бог благостает обильно, мы будем молиться за вас, чтобы вы дальше существовали, помогали людям.